Мой тихий сон, мой сон ежеминутный, невидимый завороженный лес, где носится какой-то шорох смутный, как дивный шелест шелковых завес. В безумных встречах и туманных спорах, на перекрестке удивленных глаз, невидимый и непонятный шорох под пеплом вспыхнул и уже погас. И как туманом одевает лица, и слово замирает на устах, и, кажется, испуганная птица метнулась в вечереющих кустах.